Словно конверты листьями веток, осенью ветром срываясь летят. Письмами с лета написаны кем-то, цветом, как солнце, они все горят. Воспоминания улыбок и света, оставив на них отпечаток любви. И незакончены письма от лета, есть продолжение нашей мечты. И отправляясь, слетая игриво, в вечную жизнь, изменяя судьбой, даже сгорая огненным диво, с дымом уходит с дорогой иной. Пишите, смотря на листья весною, все чувства свои словами мечты. До осени строки, покрывшись любовью, снегом покроет, оставив черты.